Касательно каких-либо провокаций, а, к таковым а, организаторы могли отнести следующее. Первое, это то, вот, что а, сама улица Хрещатик разделила митингующих на две части. После где-то четырех часов эту улицу, пере, улицу перекрыли, то есть по ней также вот стало возможным движение. А, отряды правоохранителей пробовали разделить митингующих с одной стороны Хрещатика и с другой стороны Хрещатика своей цепью. Что встретило сопротивление последних? Вот. Второй момент, то что какая-то неизвестная машина, неопознанная, с номерными знаками, пробовала якобы прорваться в задней части а, митинга. Попытка данная была пресечена, после чего было, была выставлена защитная цель а, сзади трибуны. Это была последняя такая вот попытка. Якобы далее никаких либо более провокаций не следовало. То есть никаких, по слухам, санкционированных и незапланированных выступлений с трибуны. Максимум, максимум, что можно отнести к этому, это выступление народного депутата Лешко, которого ошибочно восприняли как бютовца, хотя таковым он не является. Он является нефракционным. Далее, что можно сказать, это, что можно отметить, это длительное выступление Владимира Тимошенко, основными моментами которого стало следующее. Касательно налогового кодекса, как отметила Юлия Тимошенко, если не будет принято по нему решение позитивное в плане его викирования, то тогда э, она считала, что они вместе, под, э, она будет станет инициатором собрания трех миллионов подписей э, от украинцев, именно столько, по ее отметкам, нужно для, того, для проведения всеукраинского референдума по отставке и президента, и парламента. Э, можем собрать 5 миллионов, именно так заявила, заявила Юлия Владимировна Тимошенко. Также нас отметила, что сегодняшний митинг и обращение к президенту Виктору Януковичу по сути проходят без самого гаранта, так как он еще не прилетел. Его прилет планируется к 8 часам, на 8, 8 часу, к 8 часам. Я так понимаю, что президент отсутствует перед проведением э, саммита Украина-ЕС. То есть само решение по кодексу неизвестно, будет ли оно принято сегодня, как говорится, с корабля на бал попадется Виктор Янукович, и сразу ли будет назначено принятие этого решения, либо оно уже будет отложено на завтра. То есть этот момент пока что остается неизвестным. Людей видно, что по УБЛА, то есть где-то сейчас порядком трех тысяч человек, здесь наблюдаются правоохранительные органы, также, также особо не мелькают, видимо, спустились в метро. И такая последняя информация, и на повестке дня еще здесь концерт, как обещают организаторы что очень символично, сегодня очередная годовщина Майдана и к концу выступления Юлии Тимошенко все организаторы митинга стояли уже с повязанными помаранчевыми ленточками на руках. И такую же ленточку после окончания речи также повязали Юлии Тимошенко, одновременно вручив ей цветы. Все.